Итак, всем привет, ребятки. Сегодня мы поиграем с вами на таком герое, как Кусака. Решил я нестандартно поиграть. То есть не через ром, не через линию опыта, а через лесочек. Но, в принципе, на низких рангах он силен. А у меня ранг, если что, мастер первый. То есть прям такой очень низенький ранг. Кстати, в основном я играю на саппортах. То есть, можно сказать, что Кусака совсем не мой мейн. Но в этой игре просто пик сошелся так, что мне нужно было пикать лесника, а я не знал, кого пикнуть. Ну и в итоге я нашел где-то у меня завалявшегося Кусаку и взял его в лес. Должен сказать, что Кусака достаточно силен в лесу из-за своего первого скилла, позволяющего ему наносить дополнительный урон по лесным монстрам с самых первых минут. Из-за этого он очень быстро зачищает лес. Я беру у него сапоги пламенного охотника, но вы можете взять не только красное возмездие, но также и фиолетовое, и синенькое. Но я предпочитаю красное. Буду собираться, кстати, я в полутанка. Решил я не полностью в танка собираться, чтобы у меня оставался урон, чтобы я был, можно так сказать, еще и пушером. В принципе, забираем синий баф, ничего нам не мешает. Смайт я планирую потратить на вражеский красный баф, если он там будет, если Брон туда пойдет. Но он там. Все, я уже не смогу смайта отдать. Красный баф планировал собрать. В принципе, у меня сейчас перефар над ним. Я быстрее, чем он забрал вазон. Вазон больше намного денег дает, чем Мишка. Хотя с кином он совсем не Мишка, а голем, но все равно. Не знаю, слышно ли звук, который я сейчас сделал. Но если слышно, то сделаю еще раз. В принципе, собрал красный баф. Думаю, выходить на кан к вражескому Кусаке, к своему Дариусу. Потому что Кусака явно над ним доминирует. Потому что мой Дариус чуть не умер. Надеюсь, Кусака забайтится. И я сейчас ворвусь. Ждем. И влетаем. Вместе с Дариусом. В принципе, урона хватает. Урона много. А первым предметом я соберу топор войны. А потом уже начну собирать сапоги. Так, сейчас отходить надо. Вышка по мне тычку даст. Ну и ладно. Ой, даже не знаю, как меня смогут в этой игре они убивать. Мне уже, в принципе, такой, могу сказать, расфарм небольшой дали. Так, попытаюсь убить Бруно. Ну, его Силанг уже добил. Ну и все. Он умер, и ничто мне не помешает забрать черепаху. И никто. Халгард в этой игре очень странно играл. Скорее всего, это был Халгард саппорт. Ну, как-то странно, кстати, видеть ассасина. Но мне нравятся такие решения, когда игроки думают нестандартно, там, пикают необычных героев для своих позиций. Потому что вот это вот нестандартное мышление, оно, в принципе, может и мету поменять. Так, а чё он ко мне приперся? Он думает, он меня заберет. Да никак он меня не заберет ни в каком из исходов. Вообще нет такого исхода, где он бы меня забирал. У него урона слишком мало. Странно, конечно, и он собирается, и как он позиционирует себя. В смысле, как саппорт. Вообще, он убийца, но максимум голдлейнер, который может там стрелка со второго уровня подтушивать. Ну и все, это максимум. Так, заберу вазон. Дариус почему-то говорит, чтобы меня защитили. Непонятно. Так, нашел Халгарда. Под башню убежит. Зря жука в него только кинул. Но жука я, в принципе, и собираю. Я его должен собирать.
заберу какой-нибудь атакующий предмет или другой. А нет, я заберу вот этот кусочек и заберу дальше кирасу грубой силы. Да, соберусь максимальную скорость кирасы грубой силы, а потом в конце еще удар охотника. И топор войны мне, в принципе, атаковать помогает. Так, думаю, я его заберу. Активирую первый. Точнее, сначала ульту активировал, потом первый. Так, а тут еще и Халград может отлететь. Но я просто не догоню, и Халград слишком быстрый под ультимейтом. Не так надо. Так, Мия я не добегу, думаю. Но можно хотя бы попытаться. Смайт начинаю нажимать, чтобы когда зашел в кусты, сразу ее продамажил, но не получилось. Я же говорил, что она убежит. Так, вот и броня неустрашимости. Теперь кираса грубой силы. Где она? Вот. Я куплю. Так, защищаю волну миньонов. Вон Мия прибежал с Лейлой. Отойду и сделаю вид, что я испугался. Что мне страшно. Так, ну все, они в принципе достаточно подставились. И я иду их забирать. Так, сначала я буду бить Лейлу. А теперь я хотел бы добить Мию. Но не получится, я говорю. У меня еще не слишком достаточно ресурсов, чтобы под башню лезть. Кстати, из-за того, что в недавнем патче изменили крафт кирасы, теперь у нее крафт более дешевый, соответственно выгодный. И кирасу стали намного чаще собирать вообще на всех героев. Я, допустим, на Ханабе брал в этом сезоне уже. Так, Кусаку заберу, думаю. Он меня не пробивает совсем. Так, смайт в него отдаю, чтобы забрать его силу. И все. Там, по-моему, что ли, 70 физической атаки собирается. То есть достаточно много. Вот я поэтому и беру. Потому что, ну как сказать, потому что ты когда собираешь силу, у тебя бьют меньше, а ты бьешь намного сильнее. Особенно это заметно на ранних стадиях, когда противник тебе почти перестает наносить урона, а ты просто его лупишь своими тычками. А вообще раньше было популярно очень фиолетовое возмездие, но теперь его сделали чисто для танков, потому что количество наносимого урона и исцеление теперь от максимальных хп. То есть теперь не наберешься подряд. А жалко. Так вот, я сейчас не знаю, что забрать лучше, говорящий с ветром или забрать кирасу. Вот я без понятия, честно говоря. Но думаю, сначала заберу кирасу все-таки, а потом ветер. Так. Кусака, кстати, на линии достаточно хорошо стоит. Поэтому он и переигрывал Дариуса. Потому что Кусаки легко стоит так. Мне кажется, я уже достаточно жирный, чтобы под вышку я смог зайти. Так и своровал у него частичку силы его. И чуть-чуть подбил. То есть теперь мне лучше не лезть. Так, первый, второй. Попробую вытолкнуть. Вытолкнул. Бью. Ай, у него мало хп, но мне кажется, я смогу добить эту пачку. Но меня не продамажит. Я почти фулл в танк собрался. Но пока что моя сборка напоминает это так. Бруно я тоже должен собирать. Ой, нет, блин, жалко. Я почему-то когда нажал атаку, я переагрился на грибочка и начал его бить. Это неправильно. Напишу, пожалуйста, что я в танка. Я так написал, чтобы их, как сказать, дезориентировать. Что я жирный и меня будет трудно убивать. Так они почему-то начинают наши убивать. Вон Бруно Дариуса убил, Ксавьера убил. А Силанг-то не умрет. Силанг-то он не убьет. Так, древняя кираса у меня есть. Говорящий с ветром теперь я буду собирать. Мне кажется, я достаточно поздно его собираю, но это был пораньше. Ну ладно. Так, еще и Силанга забрал. Мне кажется, я должен сейчас идти его наказывать и делать шатдаун.
ДПС даст. Еще второй ножик. В 2 раза больше ДПС. Ну, потому что один нож 10% скорости атаки, а второй тоже 10 скорости атаки. Ну, соответственно, в 2 раза больше. Так, пойду я к Мию. Заберу, пошел Мию. Так, использую второй скилл. Первый. Грибом, точнее, хотел застанить. Она каждый раз использует свой ультимейт, поэтому я свой сразу не использую. А то мне догонять трудно. Так, у меня уже появляется кинжал грабитель. Так, ну Халгарда я вряд ли догоню. Хотя, вот, мне кажется, не зря я собирал кирасу. Потому что теперь я быстро бегаю, и, возможно, я в скором времени смогу его догонять. Особенно после ветра. Так, вот, Бруно попался. Я делаю шутдаун и получаю ветер. Это еще плюс 20 скорости передвижения. Сейчас, думаю, соберу удар охотника. Так. Она скрипы пушит. Она скрипы так нормально пушит. Бруно мне написал и... Ну и как я должен на это реагировать? И что? И... О, 3500 урона я нанес ему. Нормалек. Так, Халгарда. Ультую второй скилл. Иксариф яркий его отбивает. Да, вот я про что и говорил, то что Кусака очень много урона наносит. Хотя у меня по факту единственный атакующий предмет тогда был. Это топор. То есть я Бруно нанес так много урона. И у меня в арсенале один лишь топор. Ну и 2 ножика на ДПС, можно так считать. Так, я кинул Ксавьера, чтобы он урон подтанковал. А я забрал Кусаку. Все, Кусака забран. Ксавьера разменял. Я, конечно, знаю, что я не очень хорошо поступил с ним, но победа требует жертв. Я должен пожертвовать Ксавьером. Так, ну Бруно тут легко убивается. В принципе, я только первый раз так подлошарил чуть-чуть. А потом все. А потом перестал так сильно ошибаться. Я просто первый раз умер, ну совсем по-тупому. Так, синий баф забираем. В принципе, Кусаки достаточно важно синий баф забирать, потому что когда он спамит, точнее, первым навыком у него быстро ман заканчивается раз. А во-вторых, я собираюсь полутанка, и когда я добиваю грибов, синий бафами себе много восстанавливаю. Вот, видали, как я сильно отхилился. Так, сейчас посмотри, сколько я хилю. Примерно 500 хп. Так, в принципе, я могу файт навязывать. Даже, думаю, соберу их обоих. Так, Кусаку забрал. Бегу за Халгардом. Так, он меня обманул. Но не зря я кирасу забирал. Он от меня теперь не убежит. Если что, я его ультом вот так догоню. И просто первый скилл. И базовая атака. И все, и он умер. Фулл спорка у меня теперь. Мне надо теперь как-то постараться закончить эту игру. Мои союзники даже лорда пытались забрать, по-моему. Или не пытались. В общем, короче, как-то мало я на лорда буду, мне кажется, уделять внимание больше. Буду их сейчас травить. Пока у меня фуллспорка, я намного сильнее их. Но все равно, вот в такие моменты, там где бегает стрелок и боец с кучей контроля, я не готов вступать. Вот, кстати, думаю, зелье силы все-таки стоит покупать или нет. Мне кажется, не стоит. Вообще, мне кажется, я потом продам удар охотника, потому что мне в приоритете все равно выживаемость. Хотя эта скорость мне очень сильно помогает в догонялках. Так, вот она. Но все, она не выживает. Она бы от одного топора моего не выживала. Уже. Потому что стрелок. Он ничего не может позволить себе в деф. Кроме там ветра природы. Но у него кулдаун есть. Так, думаю, сейчас